сторожевой городок Тетюши, а с 1978 года форпост царского правительства Руси обязан месту своего расположения на высоком Волжском откосе. Волга и Тетюши – это единое целое. Сотни лет. Словом Тетюши она названа, и сторожить здесь границу должна. Судьба распорядилась так, что на благодатной Тетюшской земле осели древние потомки нынешних татар, русских, чуваш, мордвы и других национальностей. Хлеб да соль вам, гости дорогие! Землю етериною, все народы здесь из века в век живут, дружбу ценят и согласие берегут. Красивый наш музей, да краеведческий, всю историю хранит и бережет, и сегодня он вас в гости ждет. Жду вас в гости, в свой дворец. Заходите, свой народ, посмотреть, как купец-батюшка живет, и истории послушать про наш город, Про Тетюши. Дорогие друзья!